Ребят, думаю, много кто задумывался, как выполнить вот этот квест оскорбления. Сначала мы добываем дерево, потом лутаем постройки, перерабатываем и кладем верстак. После того мы покупаем крафт, хороший верстак и покупаем ловушку медведя. Ставим ловушку медведя и умираем об нее. Все, когда вы умерли, у вас появляется ачивка, и вы выполняете квест. Всем до новых встреч, всем пока!